Водопад Кара-Монастыр. Черный монастырь Баязы. Водопад на ручье Синии, впадающий в Средиземное море с гор Таурус. Часто посещают фотографы-натуралисты. Это природное чудо является отправной точкой долгих прогулок по долине. Водопад дает возможность охладиться в пруду, где скапливается вода, льющаяся среди скал, украшенных зеленью. Умиротворяющий бриз среди богатой природы. Водопад Кара-Монастыр.